Ошибки так называемых печников, точнее их устранение. Объект находится в Московской области. На объекте две печи с кирпичными трубами. Эти мастера подшили дерево к трубе. И снаружи подшито дерево, и внутри, и вот эта вот битумная лента тоже со стороны крыши подшита. Кроме того, еще и швы в самой проходке наполовину только заполнили раствором. То есть это вообще крайне опасно. Ну и так вообще нельзя делать, как бы я такое даже впервые вижу. На данный момент вырезал горючие материалы вокруг трубы, замазал все швы, проложил негорючими материалами, минватой и керамическим волокном. Поменял кирпич с пустотелого на полнотелый. Нарастил еще метр трубы по просьбе заказчиков. Смонтировал металлический короб на трубу. Утепленная труба не будет конденсировать. И, соответственно, зимой от холода и размораживания постоянного разрушаться. Такой короб с проложенной полтинником ваты, я считаю, это такая вообще вечная тема. Если бы я не приехал, все это не исправил бы, то неизвестно вообще, что было бы. А я вообще по другому вопросу приехал. Подписывайтесь на канал, если вам нужна правда про печь.